Здравствуй, моя Хиросима. Держи, чистосердечная. Я буду любить тебя всю зиму. А зимы тут холодные и бесконечные. Выделяют меня курсивом твои поцелуи в переходе на замоскворечную. Я буду любить тебя всю зиму. Я буду любить тебя всю зиму. Я обещаю тебе бесконечную. И твои глаза, они так подходят к обоям. Палец к губам, тише. Так будет лучше нам обоим. Слышишь, как за окном дышит море прибоем и дает пульс фальшивой одесской ночи. Знаешь, моя любовь так похожа на многоточие. И я люблю тебя дыма лесками, самыми свежими ранами, прошенными занавесками, моими джинсами рваными. И я иду по непройденным тропам и все чаще теряю сознание. Я тебя люблю наперекор гороскопам, будто бы нет правил и знаков препинания. А ты касаешься меня жгуче и танцуешь на ребрах моих чечетку. У нас с тобой есть фьюче, но оно такое нечеткое. Перебирай, перебирай меня, словно четки. Мы рассыпаемся, как дрожже, в твоем жеже обжигает новый пост. Собирай меня, словно волосы в хвост. Ведь вот это вот твое одно слово в день, это попахивает анорексией. У меня уже хроническая мигрень, а у тебя на все про все один ответ. Мама, мама Мия, твой неземного цвета глаз, он наверняка сейчас прищурен. А что же, зачем же ты не скрестил нас? Товарищ, ты мой милый Мичурин. И у твоих инициалов эхо тысячи вокзалов и пачка Давидов полупустая помнит пыль тех городов, куда прилетит моих птиц стая.